Ассаламу алейкум, Абдулмалик, брат. Ваши заказы сегодня запустили уже. Запускаем. Скоро будет ваши товары. Чуть-чуть опоздался, но перед тобой, извиняйся, прошу. Вот, идет уже сначала. Вторую сторону тоже получил. Скоро будет готово, завтра. Ваш капитал. Вот, работает. Оперативно работаем. Уважаемые дорогие друзья, наши зрители, ваше мнение запишите на комментариях. Если не подписаны, подпишитесь на наш канал, чтобы была нам эмоция. И пишите комментарии, что хорошее было. Какие-то, если недостатки есть от нас, скажите, не стесняйся, помните, чтобы нам был адреналин и СМИ, чтобы справлял минусы.